Приветствую, друзья мои. Ну что, у нас уже второй день, уже включение с поля. Вот, мы как-то здесь открывали уже сезон. Ну, не буду так. И что я включился показать по находкам. Пока ходил, бродил, вот перстенечек такой вот выскочил. Чушка какая-то нарисованная. И вот сейчас вот шурфа вот с этого выскочил вот такой вот крестик. Вот так вот. Лайкос Сереги за находку. Но я буду долбить эту яму дальше. Ладно, оставайтесь, друзья.